Всем привет! Вы на канале Мужское хобби, и сегодня мы поговорим о ускорении настаивания наших настоек. Иногда бывают ситуации, когда гости могут нагрянуть, допустим, завтра, а у вас есть самогон только в белом виде. Но вы хотите их чем-то удивить, более вкусным, более интересным. Поэтому есть пара проверенных способов, как ускорить созревание напитков. Ускорить их можно также, чтобы не ждать, допустим, на щепе 3 месяца, а сделать это побыстрее. Также с фруктовыми различными настойками можно сделать быстрее, чем за пару месяцев, там за 2 недели, за 3. Все зависит от ягод разных. Первый самый простой способ – это вот такой вот насосик и вакуумные крышки. Я думаю, многие про них уже знают. Достаточно простое приспособление. Вакуумные крышечки, они пластмассовые. У них силиконовая прокладка, которая, когда вы накрываете крышку, закрывает плотно. И клапан, который дает выходить воздуху оттуда, но не дает заходить. И насосик, которым вы откачиваете воздух. Эти крышки продаются в наборе, как правило, с насосиком. Стоят они, если оригинальные, там бакс они, по-моему, называются, они стоят в районе 500 рублей, если я не ошибаюсь. У меня вот этот набор, он какой-то безымянный, можно сказать, подделка под этот вакс. Он стоил, по-моему, 200 рублей, если я не ошибаюсь. Работает отлично, одна из крышек только сломалась, остальное все работает. Способ достаточно простой. Если его продемонстрировать, то, допустим, вы что-то кидаете в ваш самогон, накрываете крышечкой, ставите плотно насосик, прижимаете и начинаете откачивать. Лучше всего наливать побольше спиртосодержащей жидкости в емкость, то есть по горло. Чтобы меньше откачивать воздуха. А дальше будет происходить уже достаточно интересный и красивый процесс. Воздух оттуда уйдет, начнут идти пузырьки. То есть вот так вот будут подниматься пузырьки. Это я просто насыпал специю, чтобы для примера вам показать. Способ хороший, очень сильно ускоряет процесс настаивания. И больше всего он подходит для ягод. Или какого-то фруктово-ягодного сырья. Тех ингредиентов, в которых есть жидкость. Можно, конечно, и ту же щепу также делать, но с ней есть другой способ. Я вам его сейчас покажу. Так что вот этим пользуйтесь. Очень удобно, очень интересно. Также можно делать быструю засолку, допустим, огурцов. Через день они вполне уже готовы. И хранить под этими вакуумными крышками можно любые продукты. Очень удобно. Следующий способ тоже достаточно простой. Это нагревание вашего самогона, спирта, чего хотите. Нагревание можно производить в мультиварке, если у вас есть режим, вот как у меня на мультиварке мультиповар. Он позволяет поставить температуру, выставить. Я обычно это делаю на 65 или на 70 градусах. А по времени уже сколько хотите. Часов на 8 я частенько ставлю это дело. Здесь как бы все просто. Вы открыли крышку, залили воды в чашу мультиварки и поставили туда банку. Все это накрывается обычной пластмассовой крышкой. Не нужно ничего закатывать, просто закрыли крышкой, и оно у вас там стоит.
Если у вас мультиварка без таких режимов, как мультиповар, можно все равно ее, в принципе, использовать, на режиме, допустим, йогурт или какой-то подобный. То есть по температуре надо посмотреть, что он у вас может. То же самое можно делать в газовой плите, если у вас духовка позволяет ставить температуру достаточно точно, чтобы это было. Нужно выдерживать температуру не больше 70 градусов. Потому что после 70 градусов у вас очень сильно начнет испаряться спирт, и вы потеряете крепость напитка. Такой способ термореформинг, он больше подходит для сухих ингредиентов. То есть это дубовая кора, дубовые щепа, дубовые брусочки, различные специи и прочее. Если вы поставите на нагрев какие-то напитки, настойки с черносливом, прочими ягодами, есть большой риск получить компот. То есть компот будет прям вот вареный по вкусу компот. Поэтому этого делать нельзя. Единственное, да, еще про крышку. Крышку используйте не такую, а обычную, вот такую пластмассовую крышечку. Ни в коем случае не закатывайте банку. Можно банку закатать, но закатать уже тогда, когда она горячая. То есть, когда она уже нагрелась до 60-70 градусов, можете достать, закатать ее железной крышкой и держать. Я такие способы созревания напитков использую редко. Мне как бы нравится больше все-таки выдержка натуральная. Все равно любой напиток, любая настойка должна все-таки выстоять свое время, чтобы дать свой настоящий вкус, который откроется со временем. Но в экстренных случаях, если нужно что-то быстро приготовить, сделать, это очень хорошие способы. Один из них вакуумные крышки, второй из них термореформинг, то есть нагревание нашего с вами самогона. Можно также искусственно состарить даже просто белый самогон, ни на чем не настаиваемый, то есть вы просто поставили на нагрев, подержали, и есть там различные мнения бытуют, что, допустим, выдержка сутки при температуре 70 градусов, это как там полгода или год отдыха самогона. В принципе, я могу с ними в чем-то согласиться, потому что однозначно напиток получается мягче и интересней. То есть, как будто какое-то он долгое время достаточно просто постоял. В общем-то, это основные способы ускорения, самые интересные, самые продуктивные. Если видео понравилось, ставьте лайк, подписывайтесь на канал. Дальше будет еще интересней.